я пришла, мне свою есть плоска. Пожалуйста. Ну, я почему-то... Усик, вот Усик, приеду домой, на синий диск сын напишет, угу. и пусть Марья Андреевна отправит эту синий диск в Америку. Точно. У нас, бывает... うっそう。 Ты же такого туманчик, никогда не делал. Ты что такое, туманчик, а? Туманчик, а? Стар, туманчик, сказал, стар уже. Он хочет в камеру попасть. Как я вчера в диспетчере. Туманчик, короче. Я там смотрю, сидит в диспетчере и... Ну, интересный туман, конечно. Ну, что, такого Ну, чтобы он такой лес. и в машину. Я никогда машину не брал. В как-то было один раз взял. Думаю, приучу машину, будет мне скакать каждый раз в машину. Не брал я ни разу. Ну, О, ай, хороший ты мальчик. Ну mm -hmm. как он? Я увидел, удив... ни разу не гавкнул, mm -hmm. yeah, не тявкнул. И такая... сразу раз-раз, yeah, друзья, yeah. все, моментально. Yeah, it's молодец. It's Но уже ему yeah. сколько? Восемь лет ему уже, и он такой же, как раз, зрелый у него такой, средний возраст. Ну, молодец ты. Ты еще раз меня удивил. Молодец. Хороший ты мальчик. Все нормально. Он хорошо был снят, когда вы там сидели. Mm -hmm. Mm -hmm. А тебя покормили? Подкормили. Ух, а, хороший, очень. красивый. Ну мы же его варим постоянно, варим, постоянно варим. Он съедает в год, я так, э, по скромным по, подсчетам, по более 300 килограмм овощей. Только Молодец. он съедает. Ну что же мы, овощами, ну, даем ему там. Да мясо, кроме... дают мне. а все косточки его. Да? Косточки. А, آ, да, и он вез его в село и за пазухой его так вот здесь вот, за бурдом вез, и думал, как его назвать. А он такой был дымчатый. А там я вот это напил пленкой, они правда уже пишут, и там пленка лежат, уже пленка порвала, что ее стоят тут... Посажено и все. И потом вот так вы. А мы ее по этим самым после дождя этой буруной, прошли, чтобы не было этой глыбы большой. А здесь бурячок, вот, смотрите, где вот здесь ходит, видите, вот бурячок, вот он уже, угу. Вы поднимаете бурячок. Угу. Здесь бурячок. А кто ходит? Ходит? Угу. Никто? А угу. не знаю, кто ходил, хозяйка, может быть? Сказать угу. да, ничего. Вот. а этот бурячок куда отдали палочку? А там уже у нас это морковка, там это сиенка, цибуля. Это вот это все поле? Да, это в самый а конец гуляет. Вот же. да, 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 вот а он. А я же только на одну. Не-не-не, это полностью... в Самый конец, И... это вот бурят. Михаил Александрович, вы потом это только для хозяйства или сдаете? Не, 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 это только для свиней, кормить свиней. Вот mm -hmm. зиму, кормить uh -huh. свиней. А вот, потом буряк. свиней режете, вы сдаёте? или Нет, только... только для себя, ничего не сдаем только для себя, вот есть, чтобы было сало, там, мясо, косточки. Я говорю, что худо-бедно, но мы борщ, пока сколько мы здесь, еще никогда без косточки не варили. Вот, там или что-то такое. У нас постоянно свое все. Мы ничего на рынке не покупали. Это, ну там колбаску мы постоянно покупаем, там то все, там такое вот, репку там туда-сюда. А там уже эта полоска идет, вот это вот, как полоска заняли, так? Уже идет, это огородина будет, сейчас морковка, дальше там пойдет помидоры, огурцы будут, там вот цибуля у нас посаженные, вот, вот там грядочки такие вот, это посаженная цибуля. Вот, а там дальше капуста будет, посажена где там 100 корней или больше, там арбузы поступили на конце, это парняк. Вот он, видите, не Вот он. Вот это вот. Вот, вот это же не ну, вытянет. А, он там он внутри он будет раскидальше. А тут вот кусочек, я говорю, здесь лусерку посеял. Здесь вот. Вот. Ну правда она должна вот, сейчас разрастись, но бульон тут растет. Вот маленькая вот эта лисерка вот такая вот mm -hmm, она. Mm -hmm. На корм потом mm -hmm. кашу косой ее, да, и она... Ну что ты тут? Ну, вроде густо села, но ничего, она разрастется. И вот она, вот. Ну, есть уже. А вот это вот крапива, да? Это крапива, это я свиням ее срезаю и на короб э, делаю. Вот. Да, а да, эти вот вот вербы еще отец садил, вот эти вербы. Вот эти. Да, я уже так вот там вот... А? Где? А вылишь? А как понимаю, вот шли не я, Хороший, хороший мальчик. Ну, давай, вот, а, а, вчера. Там, а. Там там вот лампочки, там внутри, там эти, и вот, и подогревали их этих, э, тенях так, эти. Ну, вот так вот, вот, тяжело. Снил. Снил. Вишню, чтобы сюда не чтобы не стих памяти, а ничего, чтобы не было. Ну, чтобы... Так, эксперимент. Медельзаре Экс. Я хочу сказать, что вот здесь вот, по-моему, начинает вести один. Да. да, прям вот так вот обливаем. Да? А весной? Один русскую, да. Ранней весной, ранней весной, когда еще почки закрыты, кукурузки. А навозом можно вот есть это. Это уже сейчас, уже сейчас а, надо. Да. да. А это купорос, не надо. Сейчас уже нет, да? Нет, кукурузному нет. А вот а. каровиком? Каровиком. Да? Нет, еще не слегу, а. а уже сидят. Я а? Но не в прошлом году очень старое Об этом году думали быть меньше. Можно... Ну, подождите, в июне месяце, в Ну, ну так, вы, как да, Бог, Я так что такая... Что, вот. так было в

ну, он бил, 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 посадил, но, правда, корень что-то у него там это, э, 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 приболел. Вот. Ну, так, ну, что тут кто-то тя тянет вот, с горени. Вот, и он э, как чуть-чуть вот уже зател, мол, ударили и все пропало. Ну, правда, просто были болели. У нас здесь, отец посадил был, орехов, был садин, там, и там и там, и там, и там, где эти клены, там были орехи. И вот такие вот толщины вот даже вот такие вот мерзкие пущения. И все пропали, замерзли. Потому что здесь э, какой-то климат. Вот, бывает в тот момент, когда ему надо расти и развиваться, мороз немножко приударил и он гибнет. Смотри, у хаты не идет, а там же отдыхаем. Mm. <звы> Покажет, или нет. А? Покажет что домой. Маркиз. Ну, дома, да. спокойно на руки Приехали. Мы нет. Вышли, не все, не так. все не так, все не так. И вот уже прошло э, э, 15 лет, и мы э, им пользуемся, и все это нужно, и все это правильно. Да. Приедем потом. Я да. жду покуда нет магазина хочет пригласить, ну, мы вдвоем, если нас пустят, то ладно. А им же нужно честно ехать сюда. вообще не знаю, как это люди есть, есть в мире, чтобы, вот, наверное, подниматься не знаю чем, чтобы это самое. Вот уже, может, не работа она пришла, то уже легче жить. То еще не работала, ну, сколько, как эти события там были. этом...